В одном из супермаркетов Стамбула стоит холодильник с букетами цветов. Ты просто можешь выбрать понравившийся тебе букет, и на нем уже прикреплен штрих-код с ценой. Флористика в Турции не очень развита, как я и ранее говорила. Турки любят подарки более попрактичнее. Цены варьируются от 600 до 1000 лир. Берешь букет, оплачиваешь на кассе и все. Без очереди, без флористов, без вопросов. Удобно, если кого-то нужно порадовать на бегу. А вы бы купили цветы в таком формате?